всем привет, ребята! Сегодня админ абьюз в игре Растения против мозгов. Вот жду, пока заспавнят растений тут. Вот так вот. Так, проверю, что есть тут. О, надо, это надо, это надо. Покупаем. Ну, пожалуй, куплю. Так. Угу. Так. Смотрите, какой скинчик. Прикольный. Вот. У меня гранат много, я ими в запасе. Вот так вот. Так. Что-то пишет, непонятно. Ладно. Кстати, смотрите. Я вырастил еще на той неделе манго гигантское. Так, ну стаки ничего. Что-то пишет. Оп, стукс. Наверное, сток скоро заспавнит. Весь. Надеюсь. Мне бы должны были ведра воды. Так. Минута до обновления стока. Угу. Ладно. Вот так вот. Так, покупаем. Угу. Так. Ладно. Да, ладно. Томатрио. И манго есть. Сейчас, наверное, посажу. Так. Манго и томатрио. Блин, нафиг мне этот галактический брейнрод. Томатрио. Кстати, еще гриб. Нет. Это мистер Карт. Ладно, сейчас польем. Тычак, есть же премиум. Что-то прожорливые слишком. 3 премиум ведра закинул. А еще просят прожорливые. О, гриб. Так. Пожалуйста, манго. Давай манго. Не знаю, зачем манго, просто так. Ну. О, король лимон. Круто. А, точно, манго же было. Ладно. Так. Ничего нету. Ну, прекрасно вообще. Ладно. Так, польем. Подлагивает. Я приболел. Ладно. Блин, что-то с Банайком Балабуй, Бур-Бур Потопимом, Гарама, Эмма Дунг-Дунг. С ним что-то произошло тупо. Они стали какими-то, фиг пойми кем. Банайка, смотрите, как выглядит. Глупо. Как будто ее из спичек собрали. Исчезли. Так. Тут ничего нету. Да, правильно, я думаю. Разработчик, please, stock, please, stock, please. Есть что, спойлер? Я посадил самое вот это вот растение крутое за 900 миллионов, а оно выросло на 11 тысяч, получается, урода. Оно фигня есть чисто. Так что... Ну, это так, спойлер. Так. Последим за стоком. Угу.
Ничего нету, но это не удивительно. Штуки всегда до пустота. Максимум, что самое крутое в стоке было, это когда я со школы пришел, это лимон и все. Никогда не видел старфрут там или вот это растение. И, кстати, ребят, сегодня я сниму все обновы. Это первая обнова. Дальше я сниму обнову про копайте и вылупляйте брейнрот. Потом про 99 ночей, а потом про укради брейнрот. Вот. Так, блин. Это тоже так себе, всего на 13 тысяч. Да, фигня, если честно. Хотя бы манго пусть вырастет норм. Надеюсь. Польем сейчас его. Так, 2 минуты. Ну, если честно, так себе. Минута была бы лучше. Так, грибочек. Посадим. Ладно, пофиг, полью. Использую все ведра. А манго-то минута осталась. Хотя нет. Это пофиг. Использую все. Блин, 12 минут. О, манго. 10, 9, 8, 7. Пожалуйста. Давай большой, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста. Да, блин. Ай. Так себе. Полезный. Ладно, ведра воды покупаем. Надо это вот грибочек. Давай. И как думаете, ребят, полить воды или нет? Ладно, пофиг. Доливаю всю воду. Да прожорливо оказался. Шуб берет. Так, ладно, пошлите в портальчик. Так, тут удастся так себе. Да. Так себе, если честно. Чуть за зелька такая. Ладно, активируем. Ребят, я сейчас звук отключу. Ну, не знаю, просто не... Ну, я буду еще видео потом монтировать после этого. Это сейчас я просто озвучиваю, а потом буду монтировать. Я через где-то минут 10 на видео буду потом тоже записывать, ну, озвучивать его. Вот тут я прохожу ивент. Вот так вот. Вот такой вот. Ну, он такой себе. Ну, по мне, он легкий. Скоро вырастут растения. Король лимон. Пожалуйста, ты не подведи. Не подведи, пожа. Не подведи. Пижи. Я тебя умоляю. Ну, так. О, да, то, что надо. Ура! Так.
Простите, что все было почти без звука, но ладно, это все. Всем пока!